программа режиссеров Владимира Ворокова, Рины Мартиросовой «Взгляните на лицо». И каждый раз, прикасаясь к твоей поэзии,
веером разноцветных бриллиантов сверкает для меня мир новыми, доселе незнакомыми красками. Запахом ранней сирени веет от твоих прекрасных стихов. Прости, Инга, что мы не сберегли тебя. Было время, когда мы разбрасывали камни. Собирать по крупицам, по маленькому осколочку, собирать мгновения и секунды, годы и десятилетия великой, но такой простой творческой жизни Инны Кашиши. Главное, глазами не увидишь. Зорко лишь одно сердце, большое видится на расстоянии. Отец мой, суровый голос, глаза леденее на сына, а
крещенных на Руси. Он, выросший в тесной сабле, как мог ее полюбить? Даны ему были сабля, да право врага убить. Вон там, где шинели-то выстрелы, где даже трава в крови, как кровь из ран вытекли слова о его любви. Пылали сердце и горницы, в домах деревень и станиц, и стали похожи горницы на горных, горных колец. А то, отчего бы горцу любить голубую горницу? Ожоги хрущевских проталин носили мы, как ордена.
пытались месить нас, как тесто. Не все оказались сильны. Мы вырванный лист из контекста, но юности нашей верны. Собравшись, седые придурки, шепнув 60, как пароль, мусолим все те же окурки на счастье, похожую боль. И пьем мы не сидя, а стоя, растеряны, а не пьяны, замутные годы застоя, не блудные вовсе сны. Суди нас, читатели, как можешь. Метель тополей отняла, и новую песню не сложишь, которая нашей была. Thank you.
Заговори, отец, пока бродился. Хотя бы немного внуков больше. Звеня уздечкой звуков, проскочи в тот край, где ты на счастье родился. Заговори на языке отца, отец мой, замолчавший от недуга. Не значит, если лопнула подпруга, что не доскачет конь твой до конца. Заговори на языке родном, таком гортанном и неповторимом. Пусть в нашем доме будет пахнуть дымом костров пастушьих, пусть греметь лавинам, синеть горам, объятым вечным сном. Заговори, отец, заговори. Заговори на зло проклятой хвори, на зло уколом вспомни иглы хвори, сшивающие лоскуты зари для твоего весеннего пешмерга. Прошу, отец, сегодня об одном. Заговори на языке бессмертия. Заговори на языке родном. Каждый раз мы ждали встречи с тобой, созванивались. Знаешь, скоро приедет Инна. И каждый раз, спускаясь с поезда, я говорила: ну вот, теперь я дома. Какой тут воздух. Однажды летом мы гуляли по парку. Ты все время восхищалась красотой и свежестью роз. Я любовался твоими глазами, блестящими от счастья. Как мы любили гулять по ночному Нальчику. Габардинская улица была нашим центром притяжения. Она была улицей нашей молодости и любви. Наверное, именно в этот момент у тебя родились замечательные строки. Моя грустная страница, тишина. Габардинская улица влюблена. Окна темные, окна сонные утро ждут, только ночь, да еще влюбленные бродят тут. Слышу голос любви великий среди гор, слышу тихий разноязыкий разговор. Тишина необъятная, я ловлю, на любом языке понятное я люблю. Это тихое, еле внятное люблю. Не шуми, моя умница, тишина, не мешай, эта улица влюблена. Thank you.
Для нас.
меня продолжает удивлять твоя неподдельная, искренняя верность человеческой дружбе. А помнишь, Инна, однажды в наши 17 лет Кайсен Кулиев для нас читал стихи среди величественных гор. Мы были так счастливы. Это было колдовство, магия, язычество. Дробилось эхо от силы его голоса. Это прекрасная песня, этот гимн любви и вызов злу навсегда останутся в моей памяти. Поэтические встречи с тобой устраивались по всей стране. Песни на твои стихи звучали с радиоприемников по всему Советскому Союзу. Смахнула ночь.
чтоб не венчалось там вновь. Скорей зажгите свечи, когда мой муж, то без него дышать мне нечем. Прошу я только одного: зажгите свечи, зажгите свечи для того, чтоб стало легче мне жить.
Маргарита Николаевна всегда помнила о Кабардино-Балкарии. А как же иначе? Ведь это же родина. О названии земли родной, отурманивая имени меня, вы повсюду, всегда со мной непонятные имена. И какой-то щемящий тоской, взяв меня в свой гортанный плен, отдается во мне тирскол, куркужин, натан, гунделен. Голос рек протяжней поэм, словно крик победы орла, как стихи повторяли Чигем, Малка, Урух, Жантала. В лошадях небывалых пород и в падении скупой воды имена балкарских высот и вершин, и долин Кабарды. Фэй, свои чувства нас. Они шли в рад нам от философских раздумий до горестных заключений, что жизнь вечна, и в конце ее приходит старость, болезнь, смерть. Мы жили праведно и строго в тени отеческих могил, и все же мы забыли Бога, а Он нас помнил и любил. Глоток воды и корка хлеба, ему не надо ничего. Он ждал, когда же мы не в небо вглядимся зорко, а в него. Но как моря мельчали цели, и стыло прошлое в зале. Как много ставят свечек в церкви, как мало веры на земле. Жажда творческого созидания. Мне было очень больно, когда о тебе незаслуженно забывали. Но сегодня ты слышишь... Инна, мы помним тебя, твою великолепную поэзию. Ты навсегда останешься с нами, Инна. Ты навсегда останешься в сердце народа. 5 лет назад, благодаря вам, дорогие земляки, мы в Москве установили памятник на могиле Инны на Фаванском кладбище. И мы сегодня надеемся, что ее имя не будет забыто. Оно воплотится в названиях улиц и учебных заведений. Давно погасла печь твоей бабушки.
но горит огонь твоей поэзии, Инна. На родине отца пекутся лакуны, а твоя душа обретает бессмертие. Она летит над высокими кавказскими горами, и мы надеемся слышать наши голоса. Ты любимая дочь своей родной земли. Я нежно хочу попрощаться, как перед уходом на час. Сказать бы тебе, не печалься, да ты веселишься как раз. Спросить бы тебя, ну, чего ты, да только не стану, прости. Заботы мои да зевоты могли бы тебя довести. Какая банальная повесть, дочитана, правда? Что ж, уходит мой поезд, а ты провожать не придешь. Я не запасаюсь бумагой, конвертов с собой не везу. И знаешь, простое бывает, я мысленно произнесу. Вагоны в ненастье помчатся, стараясь догнать горизонт. Я молча хочу попрощаться, как перед уходом на фронт.